и Сына и Святого Духа. Сегодня, когда мы с вами приготовляем себя к великому событию, даже, можно сказать, к величайшему эпохальному событию, которое когда-либо совершалось на земле, то есть рождению нашего Господа Иисуса Христа, мы слышим с вами интересные слова, которые говорят святые апостолы, которые говорит нам Господь в своем Евангелии. И действительно, они связаны между собой именно тем внутренним глубоким смыслом, который раскрывается или становится понятен через то, как это нам говорится. Мы слышим, что апостол говорит нам не о том, либо другом, как о праведниках, которые страдали, которые прошли все страны этого мира. Праведники, которые ходили, как говорится, в самой плохой и неприхотливой одежде, были гонимы, голодали, были поношаемы. И апостол не случайно говорит, что были изгоняемы отовсюду, подобно тому, как и Господь захотел быть распят вне стана, вне врат Иерусалима. Потому что если мы хорошо читали Ветхий Завет, то знаем, что быть вне стана, это значит быть изгнанным, отверженным всеми. Вне стана изгоняли кого? Прокаженных, больных неизлечимо. Изгоняли совершивших какое-либо тяжкое преступление. И туда же изгоняли козла отпущения, на которого первосвященник раз в году руки и как бы на него приносили все грехи народа. Вот что это показывает, быть изгнанным. Почему? Потому что сообщество человеческое праведников не принимает. Их начинают почитать уже обычно после смерти. А при жизни это же сообщество людей, которые их почитают, оно их пытает, мучает, ненавидит. Почему? Потому что их внутреннее устроение не приемлет этого. Не может грех терпеть возле себя святости, не может грех терпеть возле себя праведности. И вот сначала их мучат, убивают, а потом почитают. Так же, как мы помним это сказано в Ветхом Завете, когда праведников и пророков гнали, распилывали пилками, а потом почитали. Об этом именно говорит Господь Евангелие, когда говорит, что и пророков своих вы побивали камнями, и гнали, и убивали. А теперь что делаете? Украшаете их гробницы. Вот существо человеческой природы. Потому что она поражена грехом. И она всегда так поступает. Она гордится, она не любит обличения, она не любит неправды. Она не любит того, что ей говорят. И когда приходит время оказаться на высоте своего призвания, тогда она оказывается как раз совершенно на другом уровне. Вот о чем хочет нам сегодня сказать Господь. И действительно, если мы услышали точно слова Святого Евангелия, то мы должны понять, что не случайно Апостол говорит об этом. Потому что в Евангелии мы с вами уже слышим о том, что один праведник родил другого, этот праведник родил еще одного. И перечисляются все предки Господа нашего Иисуса Христа. И это не случайно, потому что как раз этим Господь показывает, что вот это и есть та вот мучительная цепь рождения, которая привела к тому, что на свет смог появился самый величайший праведник. Господь наш Иисус Христос. Некоторые скучают, когда слушают Евангелие о праведниках и говорят, зачем эти перечисления этих имен? Этот родил того, этот родил другого. Но в действительности Господь показывает, что каждый из них был тем зерном, которое порождало следующую цепь поколений. То, то есть добрая пшеница, благодаря которой родится Спаситель. Ибо Он мог родиться только от самой праведной жены. Но для этого надо было вот эта цепь поколений, каждая из которых усовершенствовалась в добре и нравственности. То есть каждое следующее поколение становилось не грешнее и хуже, а наоборот, становилось праведнее, устремлялось к Богу. И вот когда Господь вырастил вот эти цепи поколений, то из них смогла появиться и Пресвятая Дева которая уже была готова к тому, чтобы от нее родился Христос. Вот как все важно. Но если мы посмотрим на жизнь каждого из этих праведников, то действительно происходило с ними то же, что, о чем говорит апостол. Что их гнали, они скитались, бродили, были гонимы. Кого бы ему не взяли. Но чаще всего в пример берут как раз пророка Давыда, как одного из самых известных предков Господа нашего Иисуса Христа. Что он претерпел? При всем том, что он был праведным, стремился исполнять правду и закон Божий, он явился тем, кто принес в Иерусалим ковчег завета, чего не сделал до него никто. Он был всегда гоним. То преследуем врагами, то преследуемый своим собственным сыном, который его ненавидел и хотел убить. Сколько перипетий он претерпел в своей жизни, мы это все помним. Ему приходилось скитаться в пустыне, уже умирать от жажды и голода. И так далее и тому подобное. Почему? Потому что это есть путь праведника. И тут Господь раскрывает нам еще большую тайну, что это и есть путь праведника. А что Он этим говорит? А Он этим говорит, что если вы хотите тоже достигнуть праведности, если вы тоже хотите быть спасенными, то есть иметь часть с Небесным Отцом и с Самим Христом в Небесным, Небесном, то вы тоже должны пройти этот путь. Тут Господь говорит нам о чем? О том, что имели все святые. А имели они два важных качества, которые утратили современные люди. Это целомудрие и смиренно мудрие. Целомудрие, как говорит преподобный Ефрем Сирин, это знание своей нервы. Вот что такое целомудрие. Что значит знание своей меры? Именно то, что ты можешь взять для себя. Я взял для себя, например, тысячу гривен. Вот мне хватает пропитаться, одеться и что-то там сделать. А что человек хочет? Нет, он мало тысячи гривен. Он хочет миллиарды. Он готов всех заморозить, уморить голодом. Но только бы собрать это богатство. Вот это есть уже нецеломудренное поведение. Это есть безумие, сумасшествие. Я должен или могу съесть, например, пол буханки хлеба. Вот я их съел, это моя мера. А если я уже съел целую буханку, да еще 3 килограмма мяса, это уже не моя мера. И я зато говорит, что помни, когда ты объелся, что ты съел меру бедного. То есть мы объедаем бедняков, тех кто страдает, потому что мы съели то, что должны были отдать своему ближнему, который в этом нуждается. Вот это и есть целомудрие. А смиренно мудрее рождается от целомудрия. смиренно мудрее это внимательное отношение к себе, в первую очередь. Это смотрение вглубь своего сердца. Рассмотрение своих пороков, ошибок, недостатков и желание их исправить, сокрушение своих грехов. Вот это все есть мудрее. И когда человек обладает или приобретает эти два важных качества, то он начинает понимать, что жизнь это есть борьба. Но не борьба, как нас учат сейчас и детей наших в борьба за выживание, борьба в естественном отборе или борьба за место под солнцем. Нет, все это чушь собачья. Это борьба с грехом, то есть с самим собой. Потому что грех нами обладает и в первую очередь нас мучит. Вот мы с ним должны сражаться. И когда он начинает это понимать, то и пробовать, пытаться бороться с грехом, он начинает понимать другую вещь. Что стремление или желание совершенства, к чему мы с вами призваны, а мы призваны к совершенству. Не просто приходить и устами испытать Господа, и говорить, что мы христиане, а жить как язычники, а мы призваны к совершенству. То есть мы должны уже здесь на земле становиться другими людьми, совершенными. И он понимает, что путь к совершенству – это есть целожизненный процесс. То есть всю жизнь человек будет сражаться Потому что вспомним, как преподобный Макарий, когда умер, и шел уже в Царствие Божию. дьявол ему говорил, ну, Макарий, ты победил меня. Ох, ты победил меня, ты святой, ты правильный, ты такой молодец. А Макарий идет, молится и молчит. И только когда уже вошел, врата развернулся и сказал, вот теперь я тебя победил. Вот когда приходит победа. Всю жизнь человек борется и сражается. А у нас другие представления. Мы хотим раз потрудиться, что-то сделать для Бога, и сразу же, как маленький ребенок, который ждет подарка под подушкой от Деда Мороза или от Святого Николая, прибежали и руки суем под подушку. Где же подарок? Бегом нас Господь должен обсыпать подарками. А какие подарки? Мы же свои болезни лечим, свои недостатки исправляем. Что мы для Бога сделали? Мы для себя трудимся. Себе спасение создаем. А Христос, Он и без нас имеет все, что Ему необходимо. Поэтому не нужно ждать подарков, а нужно ждать только одного. Целомудрия, смиренном и понимание того, что есть наша жизнь. Вот как раз святые и уместили в себя эту тайну, великую тайну спасения Христова. Потому что Евангелие это и есть тайна. В ней сокрыта тайна спасения. И как говорят святые отцы, что люди в последних времен перестанут понимать эту тайну. Для них христианство станет внешностью. Что-то типа клуба или развлечения, или хобби. Пришли, потусовались, пообщались, поулыбались, поцеловались, книжки покрутили, повертели и пошли домой. А внутреннего отделания не будет, серьезного. А без этого не рождается кто? Внутренний человек, которого мы должны родить. А мы его все носим, годами носим, никак не родим. И получается у нас мертворожденный. Вот в чем дело. Недавно Тихонечко, тихонечко, там просто переводят, тихонечко. Мы часто даже не задумываемся над интересными словами. Вот действительно, насколько они глубокие наши слова, да, которых мы просто так произносим, но не осознаем часто, что они родились как раз вот из того, о чем мы говорим. Из внутреннего, духовного, глубокого содержания человечества. То есть из той борьбы, из того стремления к совершенству. Вот мы часто говорим, это человек невыносимый, то есть которого нельзя потерпеть, да, который очень тяжелый, характер или поведение, или что-то еще. Но ведь в действительности, насколько это глубоко это сказано, невыносимый. Это человек, которого невозможно выносить, то есть которого нельзя родить духовно, как апостол говорит, я всегда в муках рождения. То есть мы должны еще и рождать не только в себе внутреннего человека, а рождать в ближних наших этого человека. А этим как раз подчеркивалось, что в нем ничего нельзя родить. В общем, что интересно, он не рождается. Потому что и жизнь наша, и смерть наша, это есть все рождение. Смерть это не прекращение нашего бытия, это изменение нашего состояния. Это рождение в жизнь вечную. Вот о чем говорят и Христос, и апостолы. А о чем они говорят? О том, что мы с вами школьники, потому что все мы в этой жизни учимся. Проходим школу жизни. Но мы плохие школьники, оказывается, что мы все пропустили с вами. Уроки не учили, домашние задания не делали. И теперь понимаем, что не готовы сдавать экзамен в нашей жизни. Вот что обнаруживается, когда мы приближаемся плотную к этой великой тайне Нового Завета, которую познали святые, и о которых, как вы слышали, и апостол сегодня говорил, что они страдали, были презираемы поносимы, но их весь мир был недостоин. Почему? потому что они оказались теми, кто вместил эту тайну Нового Завета, кто воплотил в себе замысел Христа, то есть Бога, а нас с вами. Вот, Иоанн за того, добавляет, как это толкует такие слова апостола Павла, для них и создан этот мир, по сути, для них и церковь создана, чтобы они приобрели спасение. И горе тем, кто оказался как раз вне этого Ковчега Спасения. Кто не принял в себя эту тайну, не смог понести это спасение. Вот к чему призывает нас Господь. Вот что Он от нас не требует, а просит. Потому что от Бога что говорит? Что я вас всех люблю. Но если я вас люблю, то я не могу дать вам возможность остаться такими, какие вы есть. Я хочу, чтобы вы изменились. Но и для этого вы должны захотеть. Я буду вам помогать, но вы должны тоже хотеть измениться. Вот в чем заключается этот призыв. А люди не хотят меняться. Почему? Потому что всегда свое спасение, свое изменение откладывают на завтра. А приходит завтра, а оно опять переходит на завтра. И так год проходит, 10 лет, 20, 30, 60. Старость полная, смерть и все. И человек уже приходит на суд. И что он туда может принести? Свои жалкие крупицы, которые он, может быть, собрал, а может даже и их не собрал. Как сказано, что пришел и мы, не и мы, одеяние а брачного. То есть я пришел, а одеяние брачного на пир пришел. У меня нет. Ногой голый, немытый, грязный и так далее. И сегодня это очень важно в преддверии Рождества Христова, потому что к нам спускается сам Бог, рождается среди нас для того, чтобы, как говорится в Писании, свет да воссияет на вы, то есть, чтобы свет на нас воссиял. Спускается великая звезда, само солнце правды встает для того, чтобы озарить светом все окружающее, все, что помрачено грехом. Потому что Пришел он, сказано, просветить сидящих в сене смертней, то есть в темноте, в тени смерти. Это мы с вами. А приходит сама жизнь, которая не смогла больше смотреть на мучения человека, которая спустилась на землю, чтобы изменить течение истории. И что же? Как люди восприняли это? Те, кто его встретил, его очью распяли. А следующее поколение, что делали? Всегда обманывали Христа. Потому что обманывать ⁇ это не просто грешить. Обманывать ⁇ это грешить и не каяться. Если раньше люди грешили, но хотя бы каялись, то сейчас грешат и не каятся, потому что считают, что так и нужно жить, что так и нужно делать. А главное ⁇ сохранять просто приличие, внешнее чтобы люди ничего не говорили. Если для людей все нормально, значит все. И со Христом у нас будет все нормально. Мы с ним договоримся. Но в действительности апостол говорит, дух дышит и держит почву. Это означает, что никто с ним не договорится. Потому что он не на бирже. И торговлей не занимает. Иудеи в свое время тоже думали, что они навсегда договорились с Богом, что они овладели Его именем, и поэтому Он никогда от них не уйдет. И что они получили? Они получили слова Спасителя. Дом ваш ныне оставляется вам пуст. И православные христиане часто думают, что тоже, раз они истинно веруют, у них православие, то Христос никуда от них не денется. Мы должны понять, что Христос не является нашим заложником. Нельзя его приковать к батарее или еще куда-то. Ничем, никогда. Но он, по слову преподобного Иоанна привлекается только одним. Красотой смирения. Слышите? Его можно только привлечь. Как бы приманить красотой вашего смирения. Где он видит добрую душу, красивую, туда он и идет, к тому и преклоняется. А больше ничему не сможете его заманить. А тем более взять в плен. Потому что Слово Божие не вяжется, говорит апостол. И все это для нас сказано. А мы что? Писание не читаем. В себя не смотрим. Ничего толком не исполняем. А что за то хорошо умеем? Ближнего осудить. Сами стоим точно по притче великий грехарь, бревном нашем глазу торчит но мы его не замечаем, как всегда зато ближнего осудили тут же бегом не успели прочесть Евангелие не успели послушать проповедь литургия еще не кончилась мы уже вышли и давай поехали опять по накатанной колее а тот не такой, а тот не так сказал а тот не так посмотрел а тот подвел и так далее вот что происходит Мир нас не отпускает. И мы никак не поймем, что пока мы не порвем оковы этого мира, пока мы не растерзаем эти узы, мы не можем измениться и стать другими. А это наша задача, о которой нам говорит Спаситель. И сегодня, в эти дни, мы должны постараться все-таки преодолеть себя, мы должны постараться с вами стать другими. Это не произойдет мгновенно и сразу. Но, так же как больной человек, например, после операции или после тяжелой болезни, как он возвращается к жизни? Конечно, он не встает сразу, он не съедает свою порцию, не может поднять на какие-то тяжести, но он постепенно, шаг за шагом, привыкает к прежней своей жизни. Потихоньку начинает есть, потихоньку начинает трудиться. Вот так и человек должен очищаться от греха и постепенно приумножать в себе благодать Божию, приумножать в себе добродетель. Но за этим нужно следить. Так же, как больной следит, вовремя пьет таблетки, исполняет рекомендации врача, а рекомендации врача всегда перед нами. Наш врач Христос. И он нам четко сказал в своих заповедях, как мы должны лечить себя. Если мы так будем делать, то действительно окажемся вместе с ним в Царстве Божьем. Мы уже здесь на земле почувствуем сладость его присутствия, и сладость общения с ним. И сладость того грядущего царства, залоги которого, как говорит апостол, уже перед нами и в нашем сердце. Поэтому будем сегодня, мои дорогие, молиться нашему Господу. Ёлку Чистой Матери и всем святым, чтобы Господь нас помиловал, чтобы дал нам силы воскреснуть и жить, чтобы по Его великой благодати и нашему усердию Христос родился в сердце каждого из нас, научил нас трудиться ради Царствия Божия и достигнуть Его, чтобы сопребывать в радости с самим Христом во веки веков. Аминь.